Друзья, сейчас мы с вами находимся по адресу Конная, 10, и здесь мы можем наблюдать народный мемориал блокады Ленинграда. Дом номер 10 по Конной улице в Петербурге – здание с богатой историей. Построенный в 1901 году, сначала он был доходным домом, а с приходом советской власти здесь обустроили коммунальные квартиры. Когда началась война, в пятиэтажном доме жили 400 человек. В 1945 году остался только 241 жилец. Остальные погибли на фронте или умерли от голода в блокаду. Петербуржец Юрий Вульф, который родился уже после войны и рос в этом же здании на Конной, собрал подробную информацию о каждом человеке, жившем в доме номер 10 во время блокады. Имена и истории ленинградцев он увековечил в вышедшей небольшим тиражом книги, которую так и назвал «Конная 10. Память и имя». А позже Юрий Исаакович за свой собственный счет установил на стене этого дома народный мемориал. По его словам, на то, чтобы привести в порядок часть стены, а также на само оборудование, он потратил почти 1 000 000 рублей собственных средств. На глухой стене дома, наполовину обращенной к улице, 3 информационные панели. На светодиодном экране электронная книга памяти, в которую сегодня занесено чуть больше 630 тысяч имен. Фамилии с именами, датами рождения и смерти идут друг за другом круглосуточно, в порядке алфавита, как река времени, и потребуется не меньше месяца, чтобы через экран они прошли все. А затем список начнет транслироваться снова. Друзья, позади меня сейчас находится мост Ломоносова, который был построен в 1785-1787 годах. Мост был построен, по-видимому, по требованию Екатерины, потому что сначала он назывался Екатерининским. А мостом Ломоносова он стал называться только после революции, в честь знаменитого великого русского ученого. Поскольку мост изначально не предусматривался проектом, то для его сооружения пришлось разбирать недавно законченные гранитные набережные Фонтанки. Мост имел каменные опоры и каменные арочные береговые пролетные строения. С башнями на боках центральный деревянный пролет был разводным. Разводные механизмы находились в 4 гранитных башнях. Это был один из 7 типовых трехпролетных мостов через реку. В наше время сохранились только 2 из этих мостов – мост Ломоносова и Старокалинкин. В 1915 году был исполнен проект освещения моста. Согласно этому проекту, при въездах на мост были поставлены 4 невысоких гранитных обелиска с гранеными фонарями, поддерживаемыми кронштейнами с золочеными фигурками морских коньков. Во время блокады мост пострадал от артиллерийских обстрелов. Были разрушены все чугунные перила, сброшены гранитные парапеты, уничтожены гранитные фонари-обелиски. Во время проведения реставрационных работ были восстановлены утраченные к тому времени гранитные обелиски с фигурными фонарями и кронштейнами. Общая длина моста составляет 57,12 метра, а его ширина 14,66 метра. Такую вот красоту тут рисуют. Вообще сначала непонятно. Тут кони. Такую бы я взял. Художник.
шаговой доступности от гостиного двора находится Екатерининский сквер с великолепным памятником Екатерине II, работы Михаила Микешина в центре. Сквер был разбит перед Александринским театром в 1832 году по проекту зодчего Карла Росси и первоначально назывался Александринским. Когда в 1873 году здесь был установлен памятник императрице, он поменял название. Бронзовая фигура Екатерины II держит в руках скипетр и лавровый венок. С плеч не спадает складками горностаевая мантия, а у ног возлежит корона Российской империи. Императрица изображена с осанкой высочайшей особы, однако без строгости и с легкой улыбкой на лице. На груди виден орден святого Андрея Первозванного. Вокруг пьедестала расположены 9 фигур видных деятелей Екатерининской эпохи. Фельдмаршал Румянцев-Задунайский, государственный деятель Потемкин и полководец Суворов, они обращены к Невскому проспекту. Поэт Державин и президент Российской академии Дашкова к Анечковому дворцу. Князь Безбородко и президент Российской академии художеств Бецкой к публичной библиотеке. Полярный исследователь и флотоводец Чичагов и государственный деятель Орлов-Чесменский к фасаду Александринского театра. На переднем фасаде памятника помещена бронзовая доска, украшенная атрибутами наук, художеств, земледелия и военного дела. На книге, стоящей среди этих атрибутов, написано слово «закон» и сделана надпись «Императрице Екатерине II в царствование императора Александра II 1873 год». Пьедестал изготовлен из гранита, привезенного с Карельского перешейка. Главная статуя памятника с ее бронзовым подножием надета на купол из гранита. На изготовление памятника и 4 канделябров пошло 50 тонн бронзы. Высота фигуры Екатерины II составляет 4,35 метра. Общая высота памятника свыше 10 метров. Памятник Екатерине – самый несчастный монумент города. С него постоянно пропадают скульптурные детали. Бронзовые цепи, ордена, шпаги. Осколки стеклянных бутылок реставраторы обнаружили даже на голове императрицы. А как-то раз Екатерина была замечена в тельняшке с бутылкой в руке. Говорят, что это сделали выпившие моряки.